Квартира. У нас она расположена по уровню от земли на втором этаже. Внизу у нас беседка, зона отдыха, придомовая территория. До пляжа буквально 3 минуты ходьбы. Эта квартира у нас евро-двушка. Что она собой представляет? Вот такую огромную гостиную, переходящую в кухню, и отдельную спальню. Напоминаю, что здесь двухконтурный газовый котел на отопление и бойлер на горячее водоснабжение. Вот как вы видите, через шторы панорама моря у нас простирается по всему периметру квартиры. Это круто. Спальня то же самое, очень комфортно, что здесь вот такой вот вид, темные шторы, при надобности вы его прячете. В нише можно убрать этот шкаф и просто сделать там зеркало, раздвижные двери и гардеробную. Также вот здесь место есть пустое, можно шкаф организовать. И выход из квартиры у нас вот такой вот коридор со шкафчиком. Санузел один, все необходимое присутствует.